пучков. Весна в лесу. Снег обтаял под сосной, и тепло на мягком мху. Рано в утренник весной над опушкой лесной гаснут звезды наверху. Соберутся зайцы грудой под капелью, и тепло. Громче дятел красногрудный зацучит сухой и рудый ствол со щелью и дуплом. И медведь с хребтом багровым встанет, щурясь в лому, по болотам, по дубровам, побродить с тягучим ревом и с очей согнать дрему. Как и я уйду весною в яр дремучий до зари, поглядеть, как никнет хвоя, как в истоме клохчут сои и кружатся глухари, как гуляют перед бором чудный странничи в кустах, в золотых кудрях с пробором, на рукавнице с узором, со свирелкой на устах.